Всем привет, ребята! С вами снова Тёма опять. И сегодня мы проходим четвертый акт метели. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг. Но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не зная, как выбраться, я заплакала. Так вот, ребята. Ой, опять реклама. Извините, ребята. Иногда она будет попадаться. Так. Это, кстати, из первой части лифта. Кстати, ребят, я хочу вам сказать то, что сначала покажу. То, что так не делайте, потому что там вас маньяк поймает. Я не буду проверять на свет, то что у меня на камере мало памяти. Я и так вторую часть буду снимать. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Все, ребят, погнали. Нужно сначала щиток, чтобы был шум. Черт! Откуда этот шум? Вот тут, кстати, если что, ничего нет. Моя нога! Попался! Ой, ребята, это ошибка. Давайте попробуем еще раз. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Извиняюсь. Я вот эти дебильные капканы ненавижу их. Опять вляпался. Тише, тише, не бойся. Черт! Что за шум? Вот, ребята. Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Вы не нажимайте, потому что она так задохнется. Все, прячемся за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Давай уже. Идем за ним. Так, погоди-ка. Прячемся под стол. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Все, он ушел. Сначала нужно найти ключ. Где наш ключик? Ключик легенький. Так, где же ключ? Где ключик? Так, на обогревателя посмотрим. Так, вот ключ. Так. А все, вот все. Нет. Ищем вандус. Вот. Ты знаешь пароль от терминала? Вот это не надо там. Нет, и скорее его знает только этот псих. Ребята, я не понял, где вандус? Кажется, у меня есть план. Какой? Потом расскажу. В смысле, ребята? Найти респиратор. Где? Хорошо, жду. Я не знаю, где вандус. Он в 3 местах должен быть, ребят. А, вот вандус, все. Я просто не посмотрел. Все. Вентиль. Так, я ящик не проверял.
Я уже 2 раза тренировался проходить. Проходил, конечно. Все. Да не подсказывай ты меня. Вот же дрянь. Труба лопнула. Забираем ключ от спальни. Валим. Тряпка. Вы знали, то, что ключ 459, потому что там цифры, которые... Запомните этот код. 459. Это забираем. Чайник. Так, у нас нету воды. Вот эти вот цифры 4, и там 5 еще. Вот, ребят. Идем за водой. Тряпку воткнем.